Здравствуйте, я вам спецвод майора Синцев, пожалуйста, отведите свои инстанции, ваши водительские удостоверения. Причина остановки? Причина остановки, это транспортная трасса, она находится в руках. Ориентировочку покажите, пожалуйста. Ориентировочка это служебная информация, к сожалению, я не могу вам предоставить. Согласно Какую Конституции. Угу. Согласно Конституции, все акты законодательные, которые не доведены до сведения граждан, не являются обязательными у вас для есть выполнения. на проверку службы, если есть, я вам предоставлю. Э, а как я могу проверить ваши слова, то, что вы мне не врете? Документы, пожалуйста, предъявите. Документы предъявите, ЗП 0074. Я, я на Третий раз, раз повторяю, документы предъявите. Я, я могу увидеть водительские удостоверения, инспектор. Своей да. ЗП 0074. Документы, пожалуйста, покажите мне. Свои. Какие у вас документы интересуют? Ну, какие вы мне можете показать? Могу Вам предоставить служебное удостоверение. Ну, по первому требованию, конечно. Андрей Володимирович, по правилам следа старшего инспектора ДПС, действует до 19-го, до 13-го. Я вас слушаю. Пожалуйста, предъявите водительские удостоверения. Основание. Кровати. Основание. Я видел, вы ехали Окей. за мной с улицы Окей. Кирова. Окей, Кирова. Я... Да, да. Ну... Тверк, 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 тверк. Покажите мне, покажите мне ориентировку на то, что похожее транспортное средство находится в угоне. Ну а нет. я, я а я не могу проверить правдивость ваших слов. Почему я должен вам верить? Товарищ вы отказываетесь? Вы нет, хотите? я не отказываюсь, я, я хочу. Требования. Не вижу законности ваших требований. Вы я не.

Ну которая, как? К сожалению, не подлежит вашему Как? Как я могу проверить продивость ваших слов? То, что вы говорите мне правду. Вот скажите, почему я должен вам верить? Тем более на слово. Почему? Ну, во-первых, я нахожусь на рабочем месте, И я что? нахожусь в форме. Я придел вам свое служебное удостоверение. И? Покушена, а Хорошо, я вам сейчас покажу свой паспорт То, что я гражданин Украины Я законно нахожусь на территории Украины Я самый честный человек Почему вы мне не верите? Я не угнал эту машину я хочу увидеть Аналогично, я тоже хочу увидеть Я тоже хочу увидеть Я тоже хочу увидеть Нет, нет Я ничего не отказываюсь Я которые... хочу, инспектор Я хочу увидеть законность ваших требований Покажите мне ориентировку. Ориентировку покажите мне. Это, Это не является служебной информацией. Не, не Это мне, не да? является служебной документацией. Это не является мне, служебной пожалуйста. документацией. во требованию работниками милиции водительские удостоверения. то на вас будет составлен административный протокол. Uh -huh, инспектор, дело в том, что и, я вот, должен выполнять... Документы автомобиль будет поставлен на Майдан Тимчасового uh, Инспектор, я должен выполнять законные требования сотрудниками милиции. Вам предъявляю законные требования и ничего не прошу у вас Покажите мне, что машина находится в угоне. Я не прошу ничего сверхъестественного. Покажите мне вот я подойдите, хочу, покажите. Я да, товарищ водитель, вот документы. Такая то машина находится действительно в русской. Я посмотрю, цвет совпадает. Конечно, определю документы. Дабы вы дабы на меня. я вам, мог, я вам, то есть, я вам хорошо. То есть, то есть у вас, то есть у вас нет документов, которые вы мне. А, они есть, но вы, покажите. Вы, как бы, не имеете права ими ознакомиться, потому что это служебная документация. У вас есть разрешение на проверку службы? Или предписание? Есть а, то есть ЗП 0074. Вы утверждаете, что ориентировка на автомобиль является служебной документацией? Да, совершенно верно. Я, к сожалению, не могу вам Хорошо, инспектор, право. я напишу информационный запрос. Если, Пожалуйста. если Пожалуйста. окажется, что это не так, мы с вами встретимся еще. Что вы хотите увидеть? Я хочу увидеть водительское удостоверение. Свидетельство о регистрации на автомобиль. Сергей Анатольевич, это свидетельство я. о регистрации на автомобиль. Обратная сторона не надо водительского? Нет, не надо. Зачем? На лицевой стороне видны категории, которые ну, разрешают мало ли. управлять лицевым транспортным средством. А на каком основании вы управляете этим автомобилем? А вы кто, чтобы задавать мне такие? Вы кто, чтобы задавать такие вопросы? Я беру себе инспектор ДПИ. А чем регламентируется пребывание? Вы управляете Инспектор, давайте мы будем. Законодательство Украины, правил дорожного движения, законы Украины о дорожном движении, граждане Украины не могут управлять автомобилями, которые зарегистрированы в других государствах. Инспектор, мы будем... Инспектор, мы будем проявлять взаимоуважение друг к другу? Не понял. Взаимоуважение будем проявлять друг к другу? Я бы не стоял, не кричал. Ваши проблемы. Инспектор, давайте, давайте так. Вы говорите, я вас слушаю. Я говорю, вы меня послушайте. Хорошо, вы мне не даете даже слово вставить. Слушаю вас. Когда я въезжал на территорию Украины, законность моего пребывания определяла таможня. Правильно? Если таможня не подала мой автомобиль в розыск, значит, я нахожусь законно. Если я нарушу какое-нибудь таможенное законодательство, соответственно, таможенная служба подаст мой автомобиль в розыск. Или, в первую очередь, сообщить меня, потому что я оставлял свои данные. У вас есть сведения о том, что я нахожусь на территории Украины незаконно? У вас есть такие сведения? Но пока у меня нет, потому что я не вижу документов. Вы как бы их не предъявляете. У вас, есть номер я вижу, я вижу о У вас есть номер машины. У вас есть номер машины, да. цвет машины. Я, вижу, я что еще раз... свидетельство о регистрации. Инспектор, действительно... если вы будете меня, меня перебивать, я сами вами отказываюсь общаться. Вы будете меня слушать или нет? отказывайте. Вы почему меня перебиваете постоянно? А кто вас перебивает? Товарищ водитель. Можно я скажу? Конечно. Согласно Конституции Украины... Человек является в априори невиноватым. Я не должен доказывать то, что я не виноват. У вас есть сегодня об обратном, что я нахожусь на территории Украины незаконно. Да или нет? Да или нет? Пожалуйста, смотрите. Смотрите, вот, свидетельство регистрации. А, автомобиль зарегистрирован. Согласно правилу согласно правил дорожного движения. Что должен иметь водитель при себе, чтобы управлять транспортным средством? Согласно правил дорожного движения. Вот давайте. Украины, дорожном движении. Давайте. А они Украины не имеют права управлять автомобилем. А да, что ты будешь делать? Так, Господи, так. боже мой. Так вот, я Пункт, э, пункты. пункты. Почему? Пункты. Пункты. Вы, вы, работаете. Пункты. 63-я Конституция отказываюсь. Ну, я еще раз повторю. У вас есть Следи. Да я, я не я проверю, у вас Инспектор, я вам... инспектор, я сейчас а? звоню на горячую линию. Я не могу Пожалуйста, с вами общаться. Вы не даете мне вставить слово. Пожалуйста. Вы слышите, что я вам говорю? Пожалуйста. Хорошо, ответьте мне на простой вопрос. У вас есть сведения о том, что транспортное средство, данное транспортное средство, да. данное. То есть что вы утверждаете? Значит, ну я, я вам показал, наоборот. вот я вам показал документ. Подождите, одну минуточку, одну минуточку. Вы меня задерживаете? Да, я прошу вас постоять 5 минут. Подождите, инспектор. Я Что? еще раз прошу. Что То есть э, вы меня задерживаете, вы да? Хотите позвонить, пожалуйста. Я не Или хочу позвонить. Везде. я Инспектор, подождите! Инспектор! Если вы сейчас уйдете, я уеду, я не буду ждать. Хорошо, давай. Я задержан. Подождите, Я задержан. Подождите, Я задержан. Я не слышу четкого ответа. Я свободен, не... гражданин. Я Вы могу не... сесть и уехать. Вы не можете сесть. Почему? Потому что.